Здравствуйте, дорогие ребята! Окружающий природный мир. И сегодня тема нашего урока – животные и птицы весной. Наступила весна. С каждым днем все теплее, природа оживает, тает снег, становится теплее, солнце светит ярче. Потаял снег, на деревьях появляются листочки, расцветают цветы. И звери, и птицы тоже радуются приходу весны. И жизнь меняется. Весной возвращаются к нам из теплых стран перелетные птицы. И тут же принимаются за работу. Надо успеть свить гнезда, высидеть яйца и вырастить птенцов. Многие животные всю зиму спали, такие как медведь в своей берлоге. Но весной они просыпаются, и ежики, и барсуки тоже проснулись от зимнего сна. А еще у многих животных весной рождаются детеныши. Вот этот зайчонок, а вот маленькие лисята и волчата. Весной снова появляются жуки, бабочки и другие насекомые. Как же они соскучились по солнышку! Вся природа просыпается и рада солнышку и весне. Весна проснулась.